Atomic Green Propolis Spray. Это экстракт зеленого прополиса, который экспортируется из Бразилии. Вы знаете, что прополис – это натуральный, лучший антибиотик природный. Он обладает также противовоспалительным действием. То есть он санирует всю зону ротоглотки, улучшает состояние десен, слухового прохода. Также в составе здесь находится экстракт красного колокольчика, экстракт солодки. Это все противокашлевого природного действия. Помимо этого стевия, зеленого чая и цикория. Все для того, чтобы ваша ротоглотка была в здоровом состоянии. Вы знаете, что в последнее время резко взлетела статистика ранних инсультов среди молодежи, которые при этом достаточно здоровы. А все потому, что используют годами капли для носа, сосудосуживающие капли, которые нельзя так применять, там максимум 2 недели. Поэтому достаточно просто хорошо промывать нос и иногда, в случае чего, использовать такие природные натуральные спреи.